в Национальном техническом университете Украины, Киевский политехнический институт, на кафедре органической химии разработано принципиально новое нанотехнологическое устройство – холодный монохроматический электронный эмиттер. В основу конструкции этого устройства положена модификация поверхности благородного металла слоем наноалмазного материала толщиной до 1 нанометра. Эта модификация позволяет добиться от материала принципиально новых свойств, а именно отрицательного электронного сродства. Это, в свою очередь, позволяет снимать э, с поверхности материала потоки электронов очень большой мощности и с высокой эффективностью, без значительных затрат дополнительных энергий. Э, в частности, в нашем случае мы добились эффективности около 70% э, процентов квантового выхода и плотностей тока более 200 ампер на квадратных сантиметр, что превышает полученные результаты для мировых аналогов. Э, Наши материалы могут быть использованы в тех устройствах которые требуют работы с большими потоками электронов ну, например полевые транзисторы электронные микроскопы световые панели и дисплеи полученные нами новые материалы явились результатом многолетних фундаментальных исследований на кафедре органической химии в области наноуглеродных материалов где мы занимаем лидирующее положение в мире Основные результаты публикуются в высокорейтинговых международных журналах, в том числе таких как Science и Nature.